Понимаешь? А что вон ты испачкал? Как ты ругаешься с ним, хочешь знать? А вон, что вон? Как ты ругаешься? Вон ты испачкал, что вон испачкал? Че? Вот, что испачкал? Не я. Ты. Нет. Как ты ругаешься? Ругаюсь. Ругаюсь, я теперь свекла отмоешь. Свекла. Ну ты мне запрещаешь слово хрен произносить. Я теперь другие продукты упоминаю. Что так? И теперь, да, теперь ее репку отмоешь. Клубника отмоешь. Правильно было сказать, хрен отмоешь, да? Раз запрещаешь, а теперь его репку отмоешь. Мой, мой, хорошенечко мой. Вон там он еще, вон там. Вон там прям ну, желтая. А тот уже начинаешь подниматься. Ну, вот пришел на ванну помыл. Не мешай мне мыть. Репка отмоешь. Фу. Эх, какая грязная клубника ванна. Ванна грязная. Грязная ванная. Чего смеешься? Кто ванну испачкал? А? Кто испачкал ванну? Я. Вот ты будешь мыть в следующий раз. Фу. Клубника отмоешь. Ну давай, давай, ругайся. Ну хватит, чтобы... Ты же говоришь, это фрукт. Да, там я тебе отмою. Редиску отмоешь теперь. Редиску. Фу, баклажан отмоешь я тебе. Смешно, да? Дим, папа ругается, да? Да. Папа ругается, смешно. Сейчас попробую водичкой немножко смыть. Посмотрим, что осталось. Ну, не надо туда, там, да. Фу. Да видно, вон желтый с той стороны. Ну сейчас я подожди, я тут не вижу, потому что тут много этой. Давай, отойдем чуть-чуть. А то сейчас брызги полетят. Редиска отмывается в ванной. Клубника. Ну вон, я говорю, желтый с той стороны. Ну, все это наверняка странно. А сейчас еще буду мыть дальше. Фу. Вон, если ты не отмыл. Это я потом отмыл. Потом. Так, вот тут еще желтый осталось. Ну ладно, сейчас. Ну ругайся, ругайся. Так, где? Куда я делал? Все, ругаться-то. Я уже устал ругаться. Уже все ругательства перебрал. Давай. Ругательства. Кабачок отмоешь, ну. Кабачок отмоешь. Кабачок отмоешь. И теперь кабачок отмоешь. Ну, хватит, это сейчас я тебе на носу пену оставлю. Так это не я. Ты думаешь, это я, что ли? С пеной на носу. Это не я, у меня руки на месте. А кто это смотрит? Так, Дим, хватит там. А то сейчас я тебя помою. Тебя помою, будешь блестеть, как ванна. Чего смеешься? Блестящий, ну хватит что-то. Кабачок. Хорошо, хорошо, мой. И тут тоже. Здесь, наверное, тоже все желтое. Она же не может быть только с той стороны желтая. Фу. Ну давай, давай, ругайся еще. Вот, вот, да, вот тут тоже. Все ругательство перебрал с тобой. Ты ванна. Ну, Сань, ну перестань. И так тут не отмывается, мне тяжело, ты еще мешаешь. Так, я вас сейчас с мамой помою. Обоих. Обоих помою сейчас. Будете блестеть у меня, как вы. А ты что-то блестишь, я не пойму, у тебя блестки, у тебя значит синяя. Сейчас пену на нос тебе посажу, дубленная. Давай, давай. У тебя пена на носу. Там не бреешь под ногу. Фу! Давай, давай. Худеешь ты с вами. Похудеешь? Да. Ну вот смотри, если поправился. Хорошо, у тебя вот еще живота нет, ты хоть нагнуться можешь. Представляешь, ты нагинаешься, а у тебя там это еще пузо мешает. Вот так, кстати, кто у кого пузо большое, ванну мыть не может, наверное. Ну, хватит.
открывается, что ли? А что такое там? Кабачок, что ли? Ну. Вот, давай, давай, давай. Вон там в уголке, вон там в самом уголке прям грязь забилась. Ну, хватит. А что это такое? Он там тоже в уголке, кстати, в том так. Ты трешь вот прям. На нос тебе сейчас. Женя. Не, ну на нос тебе оставлю, будешь хулиганить. Ну в самом в том уголке прям ты тер прям. Вот да, да, да. Ай, ну, Женя. Пену на носу оставлю. Будешь у меня с пеной на носу ходить. Сейчас мы тебе пену положим на нос. Фу. Да, да, пока. Красивая ванна становится. Давай, давай. Она вообще, когда мы ее красили, сказали цвет белоснежный. Она уже пожелтела. Покоричневела. У мамы это белоснежная прям ванна. Ладно. Сейчас посмотрим. Ну, а видно уже белая. Да-да-да! Ви-ви-ви-ка! На раковину! Ви-ви-ви-ки! Какие мышцы! Сгорелый Женька! Еще лето не наступило, а ты уже загорелый! Какой, откуда пришел? С моря приехал? Ну так, пройди прям, да-да. Фу, а во что быть вытереть? Ну, зелененькая. Ну, пойдемте посидим, а то мне уже жарко стало. А, надо было закрыть себя там.